Всем привет! Сегодня привезли культиватор. У меня был такой, похожий. У него обрывала цепь. А об этом говорят при пахоте. Какие-то стуки из редуктора издаются. Посмотрим, что в этом будет внутри. Может, что-то интересное увидите. Ничего страшного нету. Просто от времени растянулась цепь. Сейчас все отмываю. Покупаю в магазине мотоциклетную 428 цепь. Ставлю. И все готово. Ну вот и все. Все помыто. Новая цепь. Смазана. И сборка. Так что если появился стук, значит это проскальзывает цепь. Лучше скорее заменить, пока не сломала зуб и не испортил все звездочки. Все, всем пока.